В Кыргызстане на 2023 год пришлось самое высокое количество разводов за последние 13 лет. По данным Национального статистического комитета, в прошлом году расторгли брак 12,5 тысяч пар. При разводе страдают, конечно, обе стороны, но больше всего трудностей приходится на долю ребенка. Полностью сгладить последствия развода для ребенка невозможно, он все равно испытает стресс. Но степень его проявленности зависит от возраста ребенка и от того, какими были отношения в семье до развода. Мы собрали самые частые ошибки, которые совершают родители при разводе. Частые конфликты при детях вызывают желание ребенка защитить кого-то из родителей, стать спасателем для одного из них. Физическое насилие одного родителя над другим, к сожалению, не редкость во время крупных ссор и скандалов в семье. В результате дети получают психологическую травму. Происходит нарушение привязанности и безопасности для ребенка. Иногда при разводе родители притворяются перед ребенком, что они вместе. Мол, папа куда-то уехал или мама куда-то уехала, и вот-вот она вернется. В общем, заживем как раньше. На самом деле, если вы не планируете сходиться с мужем или с женой, лучше не врать ребенку, не давать ему пустых надежд. Надо честно сказать про развод, а главное сделать это вместе, уверенно и спокойно. Беседа должна основываться на фактах. Произошло то-то и то-то. Теперь мы будем жить так-то и так-то. Изменения у нас в жизни будут такие-то. Но несмотря на расставание, мы тебя любим. Объяснять об изменениях в семье, о сложностях в отношениях родителей или каких-то еще других проблемах должны родители. Бывает, что детей отправляют к родственникам или привлекают бабушек и дедушек для того, чтобы рассказать о трудностях в семье. Объяснять об изменениях в семье и сложностях в отношениях родителей родители должны сами. Детям необходимо чувствовать себя в безопасности, поэтому родителям надо всем своим видом показывать, что они справляются с ситуацией и готовы дать детям опору и предсказуемость всей этой ситуации при разводе. Во время конфликтов некоторые родители привлекают ребенка на свою сторону, настраивая его против партнера. Выбор кого-то из родителей – это тяжелая психологическая травма предательства для ребенка. Выбирая одного из своих родителей, он будет испытывать чувство вины. Психологическая зрелость для родителей в таком случае – это принять выбор своего ребенка, быть с кем-то одним из своих родителей. К сожалению, очень часто в суде делят детей как имущество, не учитывая их страхи, тревоги, их желания и лишая их безопасного существования. Подробности проблем взрослых не должны касаться детей. Не рассказывайте о своих трудных отношениях ребенку. Рассказывайте об этом своему психологу, в крайнем случае своему другу или подруге. Для детей такая информация является травмирующей. Также не нужно спешить знакомить детей со своим новым партнером, потому что им нужно время для того, чтобы они свыклись с мыслью, что родители развелись и больше не будут вместе. Они должны принять эту новость, привыкнуть к ней, и только потом родители могут знакомить их со своими новыми партнерами. Психологи считают, что примерный срок адаптации около года. На этом у нас все. Помните о психологической безопасности ребенка. Если у вас не получается справляться, обращайтесь к психологам.